Блядь. Ух, чё? Не бойся, не бойся, не бойся. Все, все, все. У Алены вот была окошко. Ой, не больно. По крайней мере, когда я училась, такого приключения не было. Тихо, тихо, блядь, сука! Ай, блядь! Сина, тварь! Аж по тебе деревня продолжается. Как там было? Люд? А, Люд? О, деревня! Зачет. Чего, Люд? Ой, мальчик, мальчик, мальчик! Все, пиздуй, пиздуй. Нихуя себе! Охуеть! Ух ты, ёпта! Одно, второе, блядь. Нихуя себе, блядь. Местные жители говорили, что маршрут, по которому собирались пройти туристы, очень трудный. План нашел.